Так, милосердие миссия называется. Ну, Угу. поглядим, насколько она будет милосердной. И арт такой в стиле Варика. The banner of the fox stood unopposed in the shattered south. But this is not where the story ends. The torch of civilization Jaidi Rupa carried was bright and blazing, neither casting the warmth of mercy nor the wild shadows of unbridled freedom. The battle of the wall had taught him a harsh lesson. And when he was facing the last threat to his vision of peace, he would leave no room for failure. Кажется, мы будем против него играть. Не знаю, не знаю. Поглядим. О, опять этот механоид. Слушай, ну я уже понимаю, что мы будем разбивать эту хреновину. Наша задача будет убить его, разнести вон ту дрянь. We have been hounding them for days. They're fatigued and desperate. Not this time, Killian. I will not let you walk into another trap. The Nulls had their chance. It's bloodshed we could avoid. You asked me to have these savages ravage our lands while we still have to deal with an army of undead and their lady, prisoner or not. I ask you to trust me, Jaidi. Have I not compromised and conceded enough to appease your oath? Like you did when you ordered the tribe slaughtered. Yin, Murig, you're back already. Where's the rest of the expedition? Dead. They were about to kill them all. Same thing is about to happen here again. We had to do something. Did you really give that order? Your companions just confessed they murdered my most loyal soldiers. And you judge me? We all need to be better than this. Better than putting might and ambition above mercy. Mercy? I assumed life had tempered your expectations. Why are you so afraid of tarnishing your conscience for the greater good? We promised to bring peace to these lands with the gift that has been given to us. He'll bring nothing but destruction with that thing. Don't you realize what kind of man he truly is? You have just seen what happened if we falter, Jaidi. We can't bring peace if we buy it with blood and keep it by fear and force. And you would rather selfishly gamble away the fortune of generations to come to uphold an oath you can never fulfill. I know I will not stand idly while Эти you пули сзади ходят so many такие. Lives that could be redeemed. Neither will we. Брон? I can't leave the construct. Our fates are interwoven. You're a dwarf. You must understand. You can't be sodding serious. This does not need to escalate. We can still write history and postpone this spirited debate. Or do you really want to stand between me and these monsters? I stand between any two monsters I wish. Okay. This is truly regrettable. Slay them. No. Ну, wait. Все-таки усатик, да, оказался не очень хорошим. Ну, я не знаю, кто сценаристом был этого сюжета, но... Мне кажется, ему надо хотя бы закончить сценарное мастерство на базовом уровне хотя бы. Да, а что делать, подожди? Найдите военный лагерь племени. Военный лагерь племени? Мы что, будем за племя играть? Походу. Блин, жалко тебе, у тебя два героя разных. Дальник и ближний. Ну, поехали. Сюжет, конечно, здесь такой. Уровня детсадовского ребенка, если честно. А, подожди, все.
Тут даже не о здоровой пушке говорится, тут, по сути, у него синдром... Тут просто есть два человека, один хочет принести мир по-своему, второй хочет принести мир по-своему. И вот конфликт интересов происходит, все. У каждого свое видение, опа. По сути, да, таких идеалистов у нас и в реальном мире хватало за всю нашу историю. И из-за них, да, как раз случались и войны. Да, так и есть. Что у них тоже своя правда, если смотреть на их точку зрения, с их стороны, то они правы. А мы что, сейчас будем за пангаринов играть? Походу. То есть, окей, я сейчас вот за Усатика, допустим, встану на его сторону. Ну-ну, подожди, кровавый лук? Ты так забавно разговаривает. Угу. No army can stop what's coming for you. But you can. We did it once. We can help you escape again. If you listen to our friend. My hunters told me of a dwarf and a hellspawn carving a way through our enemies. We can give you a chance to see another sunrise, but you must retreat at once. Too many wounded. Hunt as one, kill as one, die as one. I can heal your wounded. Now, either shoot us and be done with it, or stop wasting time and get ready to fight with us. You think you bring hope? No, Chief. I bring hope's desperate fury. Yeah, then come, prove it. Тебе надо развалить? А, ну блин, нет, я думал, надо было я думал, в дуэли надо было его победить, типа доказать свое. А, тебе его дали, кстати. Кайф. Племя зачем мне тогда вообще давали управление над этими типами? Мне тоже дали. Да, мы играем, получается, за собак теперь. Прикольно. Так вот, мысль закончу. Если встать на сторону братишки Усатика, то, в принципе, он прав, да? Мы... ну окей, вот, допустим, я... высаживаюсь на остров, у меня есть пистолет. Я же не пойду к туземцам заключать мир, я буду захватывать территорию. Потому что для меня они все-таки туземцы, грязные, неухоженные, никчемные дикари. Ну, как бы вот такая логика. На тебя же нападают. Почему... Да, туземец. На тебя нападают. Нет, это на тебя нападают. Красные это... твои. Моей вышки здесь никогда не было. А это что здесь, здесь что было? Как, здесь когда-то была вышка? Не знаю такой вышки. Не видел ее никогда. Блин, ну да, да. На самом деле, разработчики только под конец игры поняли, что им надо создать игру, в которой надо развлекать игрока. И давать разные фракции, разные типы миссий. Ну только сейчас поняли это. Так, кстати, тебе дали до этого лучника. Слушай, ну я буду только лучников тогда делать. Ну давай. Дозорная башня, требуется бестиарий, понял. Еще нападают, кажется. А нет, это наши. Племя кровавого лука. А что они тут делают? Объедините рассеявшихся охотников. А, нам надо, наверное, пойти их забрать. Так, спасите племя от бойни. Устроенный домом Рупа. Ну давай, спасем. Так, и наши ребята должны выжить, ну, главные герои. Ну, ой, пока... какая там бойня. Да, драка лютая просто идет. А какая у нас пачка освобождения сюда идет, да? А, не, хотя там, смотри, там за стенкой еще стоят. Так, забафаю вас. Ну, фиг знает. Так, ребятки, вы теперь с нами? Да, с нами. Так, окей. Ну, мирным путем, окей. Знаешь же, многие наемные убийцы предпочитают не узнавать подробности о своей цели, иначе они могут превосполниться чувством сострадания. Да, есть такая тема. Это хреново, потому что сострадание, оно тут же... Ну, оно притупляет твои инстинкты все, да. Есть такая фигня. Ты порушит мотивацию, да? Вот я, допустим, смотрю анимеху, убийца Акамы.
Там тоже есть, по сути, ну, раскрывают и плохих парней, и что-то хороших парней. Поздно ты решил посмотреть, это анимеха, она давно вышла, ну ладно. Да, просто карантин. Пряжа. А, понял. Такая же. Если тебе надо, то тут пряжа лежит, она 100 хп дополнительно дает. Я думаю, мне хп не надо. Только, а, ты еще не досмотрел Акаме? Я, ну, 17-я серия. А, ладно, не буду спойлерить. Так, у нас там еще есть ребята идут, видишь, слева? Там просто концовка будет такая интересная. Я подразумеваю, что там будет много крови под конец. Да, но я не буду ничего говорить, не люблю спойлерить. Там будет просто очень интересная концовка, и это все, что тебе надо знать. Ну, она реально будет интересная. И неожиданная внезапно. Так, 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 так. Кто у нас? Гнолы у нас есть. Можно сделать гнолом буйство. Скорость атаки после убийства врагов. О, прикольно, пассивная способность. Люблю пассивки. Сделаю, пожалуй. Надо еще двоих гнолов здесь. Нехило. Что? Да я тут скиллы свои тестил. Неплохие, да? О, One Punch Man обожаю. Та ты чё, класс. Офигенная штука. Так, а где эти дураки? А, все. Парней забери здесь. А, в смысле здесь? А, ну да. Ну и тут тогда тоже заберешь. Угу. Сейчас я добегу до них. Все, забирай. А, тебе одного дали, правда. И тут всего трое было. И я тут ни при чем. Их всегда было трое. Ну да-да-да, так же, как и вышка была одна, да? Так же, как и вышка, которая никогда здесь не было. Никогда ее никто здесь не строил. Так, а я могу строить вышки? А, так мы, получается, только казар, мы можем и вышки строить, и все, да? Да, да. А что нам в итоге сделать надо? Дополнительно объединить? Ну, объединяем, объединяем. Да я даже не знаю, что нам надо сделать на самом деле. Нам надо спасти племена от бойни. То есть нам надо еще такие вот пачки. Ты забери, чувака. Нам надо еще забрать такие пачки. В смысле? А, на нас нападают сверху? Да ладно. Ну как нападают? Ну, ты понял. Типа нападают. Так, опа. Рудник обрушился. Печально. Все, что могу сказать по этому поводу. Ну тогда... На лес. Так. Ты там нормально справишься, да? А, ну да. Ну да, да. Так, он еще идут, ребята. Слева. Я иду нижнюю пачку спасать. Там конкретно героям надо идти? Всеми вроде надо идти. Ну, чтобы их забрать, вроде героем, да. А, подожди, тут еще одна толпа и вторая. А, они все вместе. Иди на тогда на верхнюю толпу, на вот эту вот. Кто я сверху? Ой, нет, вот это. А я задефаю вот эту толпу, которая тут сверху. Снизу, короче, две пачки. А, не обязательно героем. Все. Не, ну это понятно. Но задефать надо их. Это наша основная задача. Это изи. Так, все, забрал. Нет, их убивают. Не убивайте их, все, забрали. Три из четырех. А че, три из четырех? А, наверное, здесь как в предыдущей миссии, волнами они, наверное, будут идти. Я так подозреваю. О, левел ап. Внезапно. Триган это типа весна старенькая. Ну, не, по-моему, не видел. Так. Так, еще одну пачку надо будет нам спасать. Я, наверное, даже уходить отсюда не буду. Да, я тоже тут, думаю, останусь. А хотя нет, на нашу базу просто нападают, надо периодически дефать идти. Там бы башни неплохо дефают. Да, ну такое, их сносит быстро. Очень быстро сносит. Блин, капец, тут лучники. У нас чисто дают одних лучников. А ты говорил, типа, я буду с лучников строить, типа, смысл, если нам тут и так дают лучников одних. Ничего строить, да. Блин, все дерево закончилось, кажется, вокруг. А, не, еще есть.
Whatever you do, I hope it will be enough. Так. Ага. Все, мы сдержались. Убейте Рономанта, 4 минуты нам дают. А ну-ка, поехали. Я поверху пройдусь. Да-да-да. Так, нужно обойти патрули, быстро перебить охрану, иначе не вызовут подкрепление. Да, есть такая штука. А, там сундук. Рономанта же здесь. Блин, тут попробуй это сделать еще. Там проходишь нормально, да? Да-да-да, по стелсу. Рабочие прикольно выглядят. Да, такие пангарены. Забавные. Так, ну у меня кулдаун, подожди. Угу. Сейчас вот этих вот надо развалить. Давай. Сейчас, сейчас, у меня КД. Я, в принципе, готов. Я понял, у меня КД, подожди сейчас. Раз, два, три, все, поехали. Я влетаю, а потом давай ты. Кия. И Кия. Снижение урона, я танкую. У меня способность по снижению урона. Готово. Так, тут что у нас? Сундук. Да-да-да. Перемещатель. Многовенное перемещение в указанное место. О, прикольно. Возьми. Будешь тоже ТПшиться. Кстати. Слушай, а как его тогда юзать? Ну, я не знаю, как предмет. Получается... Как зелье, наверное. Кнопка 6. Не работает. Да просто переместись прям к этим курономантам. Вот сюда прям ТПшнись. А я туда тоже ТП-шнусь. Под инвизом пройду. Да блин, я не могу. А, нет. Да используй его просто. Да-да-да. Пошли. А, тут никого нет, пошли просто так. Пошли, пошли. Они вроде как уже вызывают подкрепление. Да посрать. Это что за способность? По цели в течение 2 секунд находится 3 смертельные атаки. О, это классная тема, надо использовать. А, так подожди, надо сначала джинов развалить. Джины мешают. Они ж эти щиты кидают. Блин, ты смотри, реально начали придумывать задание прикольное. Ой. Ну так-то да, интересно. Походу будет бабах. О, как же я его любил в одной из тех миссий прошлых. Это было клево. Минус 1000 анориума и бабах. Бабах. А, дверь за один выстрел уничтожается? Блин, в тех миссиях, когда нам давали конструктора, нам было 2 выстрела. Это у тебя за 2 выстрела, а у него все за 1 выстрел делается, если ты понимаешь. Ты читер. Так, все, теперь у нас открыли проход, и мы можем идти дальше, да? Да, спасите племя от бойни. Ага, ну пошли. В дверь нам надо идти, да, я правильно понял? Где тут, кстати, собачка стоит? Братан, а чё у тебя 100 хп? У кого? А вот у моего. Я ж тебя почти целым оставлял. Кто тебя знает? Ой, на нашу базу нападают! Ты глянь! На мою базу нападают! В смысле, на твою, да? Как тебя вообще... Дай хер с тобой. Ай-яй-яй-яй-яй. Конечно, нельзя. А, уничтожил базу? Да ладно. А как он? С одного? И твои тоже базу. Так, бери свои войска, пошли сюда. Нам сюда надо идти. Сейчас будет до хера народу, наверное. Слышишь? Да, я золото не все выкопал. А, нет, это наша база. Подожди, наша база? Чего? Нам дали базу еще одну? А, и мою базу снесли. Не, я пангаранов спасу, ты че? Не, я их просто так не оставлю. Отходим. Да, это получается нашу базу сносит этим конструктом. Mm-hmm. Так, сержант, Киллиан. А что делать там надо здесь? Нам, короче, еще одну базу дали. Да я вижу. Я думаю, не добавили варик демонов по той простой причине, что, возможно, на будущий концепт оставляли... Да, возможно, хотели сделать их. Да, как... Обновление, дополнение. Куда вы пошли? Вот. А где они? А, нападают на нас. Нет, ты остаешься здесь. Так. На самом деле, эта миссия, наверное, самая лучшая пока что есть в этой кампании. Тут очень много всего интересного.
происходит. Многое не успеваю доделать, у многих есть такая беда, есть такая проблема. В Которе, я даже помню, было очень много дверей, за которыми, в принципе, даже ящики с лутом были. Но из-за того, что время поджимало, многие локации тупо не допилили и запечатали двери. Песом шмальба идет. Что, там уже нечего бить, чё он... А он вышки, он вышки сносит. Вот дурак. Не говори. А какое нам еще племя? Да вот они, справа, видишь, появляются? Теперь справа. Так, лучник. Больше всего урона. Так. 18, 12, 32. Пипец там. Бомбардировочку он устраивает, конечно. Так, эту пачку справа спасли, нормально. Забираю их себе там. Я буду тут на перекрестке еще стоять. Тоже периодически забирать юнитов, какие тут будут приходить. Ну, я с другой стороны. А ты давай, наверное, сверху посмотри, да. Там тоже вроде есть проход. Нападают. Да сколько можно шмалять там, ё-моё. Он на каждую вышку, кажется, тратит по одному заряду. А нет, не совсем. Он интересно, сколько у него золота? Да бесконечно, наверное, это ж бот. А вот и броня. А, подожди, а у меня уже есть броня. Так. Вот так. У тебя какая броня? Вот здесь лежит на соточку. У меня соточка. У меня как раз соточка. У тебя, кстати, тут еще бестиарий остался. О, сверху идут, кажется. К тебе. Да. Две пачки защитишь? Да. Просто снизу никого не идет. Я тут пойду пройдусь как раз. Разведаю, что тут происходит. Не, ну согласись, миссии стали поинтереснее. Не просто, вот база врага, иди убивай да, базу врага. Да, миссия прям интересная. С точки зрения геймдизайна, наконец-то хоть где-то тут начали разработчики думать, как бы развлекать игрока. Движуха какая-то прям появилась. Одной фракции играешь, потом туда вторую базу, второй фракции играешь. Твою вторую базу сносят. Ну прикольно. Высокий расход уже. А, это потому что ты этих взял, да, наверное? Да. Ну, я их себе тогда заберу. Вниз отправлю. Я больше люблю второй Warcraft. О, потом... я тоже. Он офигенный. Ну, просто мне он роднее, чем первый. Первый варик все-таки я... Я, наверное, больше второй люблю из всех Варкрафтов, потому что это первый Варкрафт, с которым я познакомился, а первое впечатление, как правило, всегда сильнее. Да, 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 ну, у меня такая же ситуация. И я поиграл в него на первой PlayStation, и там было, на удивление, приятное управление. Кстати, вот к слову о стратегиях на консолях, как это у нас был разговор, я помню, на прошлом стриме. Прям вот идеально. Управление было классное. Вот умели же делать управление для стратегии на, собственно, плойке. Клево же. Угу. Так, все, жду следующую толпу. А, да, Роджер 411. Внезапно. Так, не, барнишка, ты остаешься здесь. Название игры под стримом написано. Сезон дождя. И, да. Судя по сегодняшней миссии, дождя свинцового. Пропанового, блин. Кстати, одно здание все еще живое. Да, я ж тебе показывал на него. Говорю, у тебя тут как раз таки бестиарий стоит. Ты там даже можешь юнитов нанимать. Да. Вот эту пачку, кажется, сейчас уничтожат. Да, я бегу. Не эксперт, конечно. Но кажется, она все. Я даже не успею добежать. А че они прям на старте их? А я не знаю, что-то как-то странно получилось. Зарашили. И там еще одну. Ох, нихера. Странненько вышло, да. Так, ну я пачку снизу задефал. Тут, кстати, база дома рупы, видишь? Так, шахта опять обрушилась. Жаль. Че будем делать? Лес рубить, наверное. Ну так-то да. Идеальный план. Ну это еще пангарены эти тоже рубят лес. Блин, я не успеваю до него. Ну все, его убили. Еще одну пачку убили? Да, да, да. Ну хотя бы я одну задефал. Ну главное, что игра не закончена. Это да. Пока плашки ты проиграл, нет, и мы не проиграли.
Буду здесь посередине стоять и пошли. У меня плохие новости. У меня тут юнит застрял в текстурах. А, точнее, это твой юнит. Ты можешь его оттуда достать? А, да. Могу. Я думал, застрял в текстурах. Так, ну все, ждем следующую пачку, получается. Какие-то грейды можно поделать. Я даже на самом деле здание не хочу строить, типа смысла не вижу. Хотя нам дают тут какие-то храмы, можно устроить. Башни. Смотри, что бесит вообще, а. Что здесь у меня есть? Есть. У тебя, кстати, еще здесь юнит стоит. Да, не успеваю. Не, вот здесь, который еще с прошлой базы. Я уже понял. Можешь его забрать. Он же там проходец есть. Тут прям лазутчик, у тебя тут база, вот тут база есть, да, тут да, это, да. Тут разведчик, прям вообще лазутчик чисто. Опасно с тобой дела иметь, везде свои люди и свои базы есть. У меня, главное, что у меня очень много рабочих. На твою базу нападают. Да там уже не первую минуту нападают. Ну, да. Тут напали просто эти клирики. Ага. Ну да, башня их разнесла. Странно, моя башня стоит, вообще всем пофиг. Опа, опять. Еще 4 минуты надали, ну поехали. Блин, я не могу камеры... А, могу. Короче, по тому же сценарию идем, да? Да, аккуратно. Там справа вышка... Так, а этого можно зарезать. Ну, вроде как по стелсу идем. Да, все, умоляю. Че их тут убивать? Мы ж на легкой сложности играем. Не забывай. Уже допроходим кампанию. Надо, главное, на вышке не попадаться. О, можно этих спасти. Главное, на вышке не попадаться. Вышки больно делают. Ага, выходим. Ну и? И куда вы идете, идиоты? А это не наш, зеленый. Ну я понял просто, типа... Ладно. Куда идти-то надо? Вот еще справа есть. Он... Я его отвлек. Они ушли, да, просто? А, они в шахты идут, типа, я понял. Так, подожди, а вы сейчас наверх пойдете, идиоты? Там же вышка. Я что? Блин, у меня... Мне кажется, я вышки по барабану. А что происходит? Подожди, я не могу... Ой, ты можешь камеры крутить? Ну, да, но мы же на границе. Ой, я не мог камеры... Я не могу камеры крутить. А, вот, все, смог. Блин, у меня баг только что был, я не мог камеры крутить игровой. Пока пробел не нажал. Эти идиоты там что, померли или как? Вроде нормально. Так, еще 2 минуты. Убейте Рунаманта. Ну, пошли. Я заметил. Какие слепые стражники. А где Рунамант, подожди? А, он сверху. Я пойду... Ты нормально там, да? Да, я, да. Я пойду еще спасу дурачков. Обучающие миссии в Red Alert 3? Ну да, они прикольно. Мне нравились обучающие миссии в Властелине колец битва за Средиземье 2. Там обучающие миссии, сколько их там, 2 штуки, они были сделаны как отдельная кампания прям. Очень круто. Прям очень нравилось в свое время. Так, я Джина добью. У меня тут есть хорошая атака. У меня перекаст. Давай, я сейчас пока Джина добиваю. Угу. Ну и все. Дело сделано. Red Alert 3 обучающие миссии, да? Как отдельный сюжет. Кайф. Так, подожди. Это на нас? Или куда? Нет, это он походу себя бьет. Не, подожди, это мы его перенаправили только что, нет? Ну так-то да, Рунамантыш. Ну да, мы же убили Рунаманта, сбили, наверное, прицел. Test your own medicine, как говорится. Так, все, мы теперь... Теперь надо базу снести, да? А не, спасите племя. Ну, погнали спасать племя. Опять. Мне клирик. А, нашу базу опять сносят. Ой-ё. А как вы умудрились застрять в 2 деревьях? Вы что, дураки, что ли? Нашу базу сносят опять, а то как к ней прикипел. Я, если что, своими войсками сюда иду. Какие у меня еще остались, конечно. Так, я работяку забираю всех. Так.
Ой-ой-ой, бегите, бегите, роняя кал, хлопчики. Как вы умудрились застрять здесь? Ну вы чё? Где кто? Да вон. О, все, вылезли. Такие, У тебя тут ребята все стоят перед выстрелом, такие смотрят, типа, ну нам похер вообще. Ну а я их не поведу. И они реально такие стоят, ну нам похер. Вообще похер. Капец, у меня армия здоровенная. Хоть сейчас могу идти на базу этого пупа и уничтожать его. А мы, наверное, так и сделаем. А, не знать бы еще, где его база. Здесь вроде ничего нет. Но вроде куда-то наверх идти надо, нет? Да. Тут какие-то ресурсы просто находятся. Ну, у меня армия из рабочих, это... О, да, тут есть новое место под базу. Ну, я работяг сюда веду тогда. Я всех веду туда. Так. Давайте, до конца. Тут осталось немного, парни. Я же не зря вас верю. А ты там шахту добываешь до конца. Но у меня уже шахта все. У тебя там еще 270. Просто под ноль, так сказать, выносишь. Обносишь все. Как домушник чисто. Не просто забираешь то, что тебе надо, а прям под ноль. Так не доставайся ты никому. Да-да-да. Но он пока вышки сносит. А, ну ладно, мою базу сносит. Ну, блин. Так, ты строишь это дерьмо. Ты строишь так, это дерьмо. Базу на нас строить. Напали. Где? Да прям на нашей базе. А, да? Ну, нифига себе. Неожиданно. Чита, они, по-моему, немножко оборзевшие. Да я заметил, тут глянь, какая у нас армия, вообще им похер, да. Не знаю, нам вообще абсолютно пофиг должно быть. У меня, кстати, еще тут норим на шахту осталось, там еще 70 ресурсов. К слову. Да, да. Так что плохо ты со своими обязанностями справляешься по выпиливанию всех ресурсов. Ничего, там еще немного. А, нам надо опять защищать этих дурачков, по идее. Ну-ка, я пошел. Да ё-моё, базу когда строить? Да я уже строю потихоньку. Но пока главной базы нет, смысла нет ничего делать. Бараки. Ничего ж нельзя строить, пока нет главной базы. Ну так-то да. Сейчас бы главный герой не умереть. Так, этих я задефал. Хорошо. Он там до сих пор выпилит. Все, нет у тебя базы. Не получится ресурсы вытаскать. И парни... Парни живые. Братишка, один, один живой. А тебе некуда копать, да, братан? На нас нападают. Я вижу. Я тут пошел на разведку местности. Лучники, Илью. Я не совсем понял насчет чего. Кто прав? Вообще не понял. В плане чего? Я тоже не... Ну, там в чате написали, я прав. Я такой не понял, кто прав, чего прав, куда прав. Да. Я не понял. Если честно. В плане чего, кто куда прав. Так, база у меня готова, можно добавить ресурсы. Все, пятерка сюда пошла, остальные на лес. Хотя нет, казарму надо сделать. Вот, остальные на лес. А ты... А, пангорим тоже нужен, блин. Ну, это же дорого стоит. Ладно, лес добывайте. Ням. О, еще прибежали собаки. Да куда же столько собак? У меня и так... Да я не знаю, тут армия. Вот еще тут две собаки у тебя. У меня тут армия просто из собак. Из шакалов, так сказать. Кошмар. Вот это хреново то, что я не могу использовать две фракции в одних целях. Я даже бараки строить не буду. Есть такая хрень. Вот это хреново то, что здесь миссия вроде как мне начала нравиться, но она начала повторяться. Три раза, причем магическое число три. Угу. Ты все-таки пошел все равно ресурсы добывать, да, с этой шахты? А че мне? Ну еще как бы тут есть шахта, я ни на что не намекаю, так опять же, да? Я добью ее. О, у нас тут еще собаки. Так куда уже их столько, действительно, у меня от армия из собак.
Вот это было... О, это покушение, ты что, надо все, надо пресекать. Прям, да. Вы можете бить моих войск, но моих друзей, рабочих не трогать. Но рабочих пролетариата вы не имеете права даже трогать. Да. Народ это народ, он не участвует в войне, чего вы к ним лезете? Да вы охренели. Кто-то еще нападает? А, руноманты, они же дальнобойные, да. Так, еще идут собаки. Да сколько можно, ё-моё, действительно, у меня уже армия их. Так, базу построили, анклав нам нужен, не знаю, храм, сражение, ну храм давай сделаем, будем молиться. Я ничего не буду строить. Я буду только добывать. Правильно. Может, наверное, еще рабочих создам. Там у меня их и так до хрена. Рабочие вот эти вот пангарены, рабочие вот эти эльфы, все есть. Только они же тебе рабочих не хватает. Я как Северная Корея, у меня ресурсов неограниченное количество. И непонятно, откуда они берутся. Да-да-да. Так. Еще одну пачку нам надо спасти. Блин, а карта-то заканчивается, скоро, по идее, все. Финалочка, финалочка. Ну, да. У меня уже высокий расход. Угу. Не понимаю, расход чего? Ну, высокий расход и содержание, типа, как в Варкрафте фермы, вот эти, еда. Но здесь нет еды. Ну здесь типа вместо еды расход. Но за что он отвечает? За стоимость? Нет. Тогда за что он отвечает? Да хрен его. Я понял. Последний рубеж. Сейчас начнется вход. Погодите, давайте чуть позже. У меня еще тут 10 тысяч ресурсов. Которые надо куда-то добыть. Да. 40. Давай, братишка, ты будешь героем народа. Нравится, когда пангарены эти в пятером, один в одном добывают дерево. Оп, опять? Да сколько можно? Это ну, уже погнали. Четвертый раз, видно, сколько оно повторяется. Mm-hmm. Поначалу, ну, это, поначалу это было прикольно, но теперь как-то... Повторение это как хоть и мать учения, но что-то не в этом случае, мне кажется. Так, а что, куда нам идти? А, да тут довольно все просто, да. Типа, по прямой идешь и убиваешь. Так, единственное, что у меня нет у этого персонажа хилок никаких. Ну ладно, разберемся. А у меня тоже нет никаких хилок. Стой. Откатывается умение. Да, я сейчас хилера выпилю им сначала. 28 ударов ножом. Самооборона. Да-да-да. Так, все. Зарезать. А, там, кажется, мост откроется сверху. И мы там пройдем, я понял. Я просто не мог понять, куда мы дальше пойдем. У нас карта вроде как закончилась. Готово. Ну, смотри, еще темных зон много. Ну да, вот мосты. Опа, Рубик пришел. Приплыл. Сейчас кажется, да, мы будем штурмовать. А, или нет? Убейте... Это будет ПВП. Найдите, убейте лорда Рупу. А, о, как. Вот это уже дота. Брат на брата. Так, подожди, сначала надо Джина полить. Только давай сейчас не будем сливать миссию, которая и так уже 40 минут идет. Я пошел Джинов убивать. Один готов, второй готов. Ну, теперь его можно убивать. Так, я делаю снижение урона, пусть он меня атакует, отходи. У меня сейчас снижение урона, он по мне урона почти не дает. А, теперь дает. А теперь не дает, а теперь дает. Ой, понял, надо ты... Ладно, так, я Джина убиваю, он же сейчас этот, ты понял. О, нифига, у него... У него такое было разве? Да, да, это был телепорт, но он был без такой анимации пафосной. Блин. Так, все. Снижение урона на себя кастую. Да мне похер, у меня снижение урона. О, ну... Блин, здесь как в этом... А как эта ММОшка называлась, там где показывались направления атак? И можно было прям тайминги просчитывать. Не Терра, а какая-то другая. Много было. Не, какая-то была прям первая, которая это сделала вот так. А, первая, не знаю. Блин, что-то мне как-то... Сохранить!
Ты по больному бьешь, да? То есть, ты же в курсе, что здесь нет сохранений. Да, поэтому я и бегаю сейчас. Не-не-не, коммент. А, сейчас. Сохранитесь, ну да, да. Вот, вот сейчас нажму на кнопочку сохранения, которой здесь в этой игре нет. Кайф, да? Прикольно сохраняем, мне тоже нравится. Так, кажется, готово. Кажется, да. I admit, that would have been overly ambitious. But I did a marvelous job distracting you. Oh! This is bad. Very bad. Все вместе. И бам! Только писюны по стенкам. Да-да-да-да-да-да. Успела, успела. А, успела? Ого. Да, походу, успела. В смысле, она за... Она отвела атомную боеголовку? Только не показывайте эту игру жителям Хиросимы и Нагасаки, пожалуйста. И феминисткам. И феминисткам тоже. Это будет... Не коня на скаку становится. Это бы боеголовка отобьет в сторону. Северная Корея просто трепещет в ужасе. Да. Теперь у нас новые друзья. Ебучие шакалы. Не, ну тут от Варкрафта, ну, механика, да. Ну и то так слабо. Механика, ролики, постановка сюжета, возможно, но недожатая. Недожата. Ну, я после кампании воспринимаю все-таки эту игру. Блин, не я думал, он ее за хвост хочет взять. Да-да-да-да. Я бы по приколу сделал на его месте. Как отдельный самостоятельный проект. Да, нелепый, ну. И дальше что? Тем не менее, сюжет-то мы прошли. Так, подожди, не понял. Это еще не все вроде. Ну, да. Ну, у лорда Пупу еще видишь 8% хп. Давай их это, мансанем немножко. А, мы должны выжить, написано. Что делать-то надо? Да я выживу. А, ну нам надо тупо... А, мы типа время выигрываем? Ну, короче, бегаем тогда по кругу. А как, а почему они так тупо бегают? Я не знаю. А где шоба нехило? А? Ну, я пошел всех порезать. У меня КД. Что вообще происходит? Ты не понимаешь, что они за тобой бегают по-тупому. Я не знаю. Они бесконечно к нам идут. Так оно и должно быть. А ну, Лендитор, ты же смотрел, как прохождение, кажется. Что делать надо? Две... Я не понял. Ты миссия всех, где убивай сколько сможешь. А мы должны помереть или что, я не понял? Нет, это не первая игра от этой студии. Daedalic Entertainment делали Эдну и Харви, как минимум. И что-то еще не помню. А, и Дипонию. Они в основном квесты делали, они стратегии никогда не делали. Это их первая стратегия, но как видите, комом. А что делать надо? А, мы остались для того, чтобы умереть? Ну, а зачем нас спасали? Ну тогда умрем, типа. Не-не-не, я буду драться до конца. Так они же бесконечно ломятся. Я пойду танкану тогда. Ну они просто реально бесконечно ломятся. А, подожди, так они лохи. Да, они легко умирают. А че бегаю от них? Я не знаю. У меня автоатака. Типа мы тут должны помереть или как? Просто не хочется помирать и миссию заново начинать. Я не помру. Я не помру. Не, ну я, наверное, есть, да. Но написано у нас задание, мы должны выжить. Тогда я пошел отсюда. Нет! Что за дрянь? Вообще не понимаю этой миссии, если честно. Посмотри на мое хп. Я вижу. Я прошел через башню. Я заметил, меня сейчас убьют. Беги, убегай. Да нет, мне некуда. А, не, есть куда. Я буду делать все, что я могу. Тебя сейчас точно убьют. Да я знаю, я что-то и хочу.
Это ж надо было так, чтобы было. Я же почти на их базе был. Я мог убить их всех. Да пофиг. Ты должна была жить. Давай сопли повыжимаем из игроков этим роликом. Как я понял, раз это последняя миссия, то это, наверное, задел на продолжение, которого никогда не будет. А вдруг? Нет, тут должна быть вторая концовка. Ну, фиг знает. Не может быть так все тупо. Иначе зачем мне столько ХП и проход на их базу? И 15% ХП у рук. А, неважно. Любовь между гномом и... демоном? Суккубом? Sounds good. I'll find you on the other side. If anyone can find me. А были вообще во время кампании предпосылки к этому? Я что-то ни разу не заметил. Ну, было пару моментов. В конце. И все. Ну, и в первой, и во второй миссии. Не, да, во в второй. В диалогах были. Честно, я вообще на это внимание не обратил. Ну, ладно. Блин, а пушки не уничтожила? Как так? Из чего они сделаны? Не симулируй плач. The best tacticians trade one piece for another, knowing that the sacrifice will be a worthy one. One of the crucial differences, however, is that pieces are not supposed to feel loss or grief. When the dust of this battle had settled, victory had been denied to Jaidi Rupa. The night of the morning sun had opposed him. And she lived to see another day. Вторая часть. Ждем. Ближайшая неделя. Someone else is confronted with an opportunity. Серьезная затравочка. Любовь моя все-таки жива. И действительно, затравочка для второй части, типа, или для новой кампании, как он Лендитер написал, как бы для DLC, типа, да? Ну, как, ну, не, я бы поиграл, серьезно. Да я бы тоже, типа, что за игру купил, что ли? Да не в этом вот даже дело, мне понравилось. Не, ну прикольно, за 115 рублей это была неплохая игра. Но платить за нее какие-то деньги больше 115 рублей я бы не стал, это раз. Во-вторых, разработчикам бы я все-таки посоветовал игру доделать. В ней очень много проблем, и не только технических, по части геймдизайна. Как минимум сценариста найти себе хотя бы из церковно-приходской школы, который сядет и расставит фигурки на столе так, чтобы они нормально стояли в ряд. Они просто типа, вот тут у нас демон, есть, вот у нас какая-то персонаж огненный маг, родом из каких-то, не знаю, там, корейских мемошек, есть. Вот усатик, который архетипичный какой-то злодей, тоже есть. Вот у него еще подружка есть, которая паладин, которая типа Артес, но на самом деле женская версия Артеса тоже есть. Ну, ты... Я не ощущал химии между героями. Геймплей, да, это классическая стратегия, которой требуется баланс, правки, некоторые механики надо добавлять, некоторые вырезать, править ее технически надо, ну, в плане оптимизации хотя бы. Ну и, в принципе, вообще, геймдизайн, еще раз геймдизайн. Как-то так. Да, не, ну, я вот сейчас, кстати, обратил внимание, нажимаешь компанию «Играть по сети», и тут уже обращаю внимание на верхнюю эмблемку «Компания Дом Рупа». Да, я тоже думал, здесь несколько компаний, если честно. Жить компания, да. Очень не хватает компаний за, например, вот этих вот псов, ну, вот этих вот степных зверей. Да. Ну, потому что, по идее, здесь компания Рупы дома этого закончилась тем, что мы вроде как за зверями ушли, и вроде как должны теперь за них играть. Против нежити, например, да? И против этого, против как раз-таки Дома Рупы.
Ну и потом, может быть, третью кампанию можно было сделать за нежить, там, которая плетет козни, там еще что-нибудь. Ну, можно было сделать, можно. Да.